Пошли с Мыргеном погулять. Шли по берегу Иркута. В смысле, как по обмелевшему. И нашли тут у нас такой лес. Мы пошли по нему прогуляться. Нашли непотушенный костер. А здесь вон такой, посмотрите, какой дом у детей построен. Лестница. Ну, мы с Мыргеном костер потушили, землей закидали максимально возможно. Нам еще вон мотоциклисты помогли. Мырген даже на них не лаял. Разрешил им себя погладить. Все, мы пойдем теперь домой. А тут какой-то пес. Мырген хочет с ним поиграть, ну что-то я не знаю. Видимо, здесь живет, потому что он тут вот нас пасет, пока мы тут костер тушили. Он нас пасет. Мырген, такой сильный стал. Да, Мырген, иди сюда, я тебя поцелую. И мимо. О, Мырген, мы теперь будем с тобой всегда сюда ходить. Пока будет погода позволять. Ногти заодно себе подточишь. Ой. Это у нас что сегодня? 6-е, что ли, или 7 октября. А такая красота. Ну, сейчас я думаю, что 14 октября у нас тут будет. Будет у нас 14 октября Покров день. И наступит зима. Мырги. А когда летом ты что-то не хочешь купаться? Не идешь в воду, а? Или по воде соскучился? Ой. Снова сегодня вырыл такое там прямо, я не знаю, сооружение земляное. Разработал план, как сбежать. Вытащил землю из-под цветочника, выкинул ее всю и начал рыть туда, в подглубь подцветочника, где у нас незаделанные заборы под землей. Он какой он умный, этот Мырген. Мульку не взяли. Тут с ней слишком весело гулять. Да, Мырги? Говорят, любовь тебе нужна? Нет, Мырге любовь не нужна. Мырге нужна свобода. Любовь это та же неволя. А нам нужна просто свобода. И много-много кустов. Да, Мырген? Ой, это мой зайчик. Надо же, сколько лет я в этой Смоленщине живу. Детство все мое здесь прошло летнее. Я никогда не знала, что у нас тут вот такой лес. Обалдеть. Вот что значит всю жизнь ходить по одной дороге. Целую кучу сейфов нашли. Сейфы никому не нужны. Представляете? Полные сейфы кредитных, нет, дебетовых карт. Золотых и платиновых. И все забыты под завязочку. Ой. Как все поменялось. Сейфы теперь практически не нужны стали. Антивирус. Надежные пароли теперь рулят. А у нас Мырген рулит. Да? У нас Мырген рулит. Какое место? А, это мы вышли дальше чуть-чуть. Я думала, мы сейчас выйдем на наши переулки, а мы вышли дальше. Так что ладно, я закрываю, а то Мыргена надо. А вот тебе и блондинка. Мырген, только не надо на нее поливать. Такая милота. Ну, я надеюсь, все. Надеюсь, на сегодняшнюю прогулку уже хватит эмоций. Всем пока. Смоленский ковчег. Мы идем домой.